Розовые колпицы. Вид птиц семейства ибисовых. Розовые колпицы обитают в Центральной и Южной Америке. Свой необычный ярко-розовый окрас эти птицы получают из ракообразных, которыми они питаются. Те же, в свою очередь, питаются морскими водорослями, которые содержат пигменты, придающие им такой яркий розово-красный цвет. Кормятся колпицы в мелкой воде, опуская клюв вертикально в воду и медленно двигая им вправо-влево, создавая, таким образом, небольшие водовороты и процеживая через клюв взмученный грунт. Розовая колпица достигает длины примерно 86 сантиметров, вес 1,5-2 килограмма. Длинные ноги ходули, типично для ястообразных, окрашены в багровый цвет. Типичная для колпиниц форма клюва имеет форму ложки.